Капуки, кануки. Привет! Поможешь мне искупать Эмили? Ой, посмотри, кто к нам приплыл! Маленькая касатка! Привет! Маша, мне очень скучно. Сегодня к папе акуле и маме касатке в гости приплыл лебедь. Они все время разговаривают, а мне не с кем играть. Приходите ко мне в гости. Вот мои игрушки обрадуются. Эмили, вытираемся. Игрушки! Кто со мной пойдет в гости к касатке? Я пойду! Мы же русалки! Мы любим воду! Русалки поедут на моем грузовике! Надувной динозавр тоже поедет с нами. А еще возьмем в гости надувную рыбку. Все, места больше нету. Поехали! Поехали! Эй, мы тоже хотим в гости к касатке. Маша, Маша, мы тоже хотим за динозавром. Пеппа, у тебя бантик развязался. Да. Возьмем свинок с собой. Этот грузовик уже полный. Придется позвать новый. Грузовик! Здорово! Ля-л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 я! Сейчас будем плавать, Джордж! Это бассейн, где живет касатка! Эмили, стой! Малышам одним плавать нельзя. И прежде чем нырять в бассейн, на горшок. Молодец! Теперь можешь плавать. Привет, Эмили! Я тебя покатаю! Джордж, быстрей! Наша очередь! Ой. Пеппа, стой! Вы плюшевые! Вам в воду нельзя! Хочу в бассейн, Пеппа! Разве можно так кричать в гостях? Сейчас найду вам лодочки! Лодочки! Джордж, лодочки! Ура, ура, ура! Лодочка, утенок, хвост кита, фламинго, но маленький.
А вот лодочка, как хотел Джордж. Интересно, а на этом большом фламинго захочет кататься Пеппа? Свинки готовы плавать! Ура! Ура! И фламинго поплыли! А мы с тобой поможем Джорджу. Иди сюда. Ой, и плыву! О, русалка! И динозавр! Ой, привет, динозавр! Джордж, смотри! Я на фламинго! Покрути меня еще, Маша! Сейчас покручу! И Пеппу, и Джорджа! Ловите мячик, давайте поиграем! Мы про нас совсем забыли! Эмбер, тяжелые вы! Им нужна лодочка побольше! Папа-акула, здравствуйте! Можно мне взять вашу фиолетовую лодочку? Спасибо! Машинки поплыли! Это тоже лодочка? Это больше похоже на надувной бассейн. Но вы можете на нем поплавать. Кручу! Поплыли. Мы сейчас всех покатаем. Пеппа, давай к нам. Здорово. И ты, Джордж. Динозавр! Ой, ой, динозавр! Ты с нами! И рыбку с касаткой посадим в нашу большую лодку. Эмили, тебе нравится наша большая лодка? Давай, с тобой я еще немножко поплаваю. Поплаваешь на животике. Как весело! Хорошо, что касатка пригласила нас в гости. А ты любишь играть с игрушками в воде? Ты можешь пойти играть прямо сейчас или посмотреть другое видео в нашем детском приложении «Капуки-кануки». До новых встреч! Пока! Капуки-кануки. Мы с щенками моем мои машины. Помогай! Лас, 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 лас. Мою колесо. Лас, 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 лас. А я помою кузов трактора. Оп! А!
а я разгружу лесовоз, чтобы можно было помыть его платформу. Ой, кто-то зовет на помощь. Щенячий патруль, поехали посмотрим. Лавас, вперед! Лавас, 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 лавас! На помощь! Быстрее, быстрее! Помогите, помогите! Слышишь? Это где-то уже совсем рядом. Смотрите, касатка не может выбраться из песка. Быстрее на помощь. Лав-лав, держись, малышка. Лав-лав. Ой, лав-лав. Ой, ой, как много песка. Лав-лав, лав-лав. Бедная маленькая касатка. Она, наверное, хочет пить. Нужно принести воды. У меня два ведра. Нальем воду в зеленое. И в голубое. Лав-лав, еще, еще, ой. Водичка, пей. Маша, грабельками копать неудобно. Мне тоже нужна лопата. Сейчас. Я найду лопату побольше. Помоги мне искать. Это формочки. Что в этой тачке? Машинки и маленькие грабли. А вот здесь... Большие лопаты! Так мы быстро справимся! Подвиньтесь, щенки! Попробуй. Получается, получается. Остался половичок. Вот, вот, вот. Вынимаем, вынимаем. Получилось. Ура, лав. Спасибо, спасибо. Теперь касатку нужно как следует помыть и запустить к маме в бассейн. Поедешь в синем вагончике. Пристегнем тебя, не уплывай от мамы. И мы поедем. И вас пристегнем. Поехали! Ха-ха-ха!
приехали. Пора мыться. Смотри, какая чистая теперь малышка. Отнесем ее маме. Малышка-косатка, где же ты? Пора пить молоко. Мы как раз вовремя. Плыви, малышка. Мы с тобой такие молодцы! Спасли косатку и помогли ей вернуться к маме. Увидимся в следующий раз. Смотри наше видео в приложении Капуки-кануки. Пока!